Вітаю вас у своєму саду знов. Я Світлана і ходімо зі мною на прогулянку останню літню. Прогулка в августі. Я покажу вам, не пинисетум, я покажу вам, как разрослись мои гортензии крупнолистные в открытом грунте и в горшках. Сравним, сделаем выводы, посмотрим немножко роз. Покажу, как же я досажала метельчатые гортензии, которые в прошлом видео вместе с вами сажали. Отвечу на вопросы про газон, чем же я гербицидом каким удаляла сорняки свои. И покажу пузыреплодник большой, свой зонт, как опять зарос, и как я сформировала маленькие, постепенно поднимая им высоту. Идемте, будет интересно. Последние августовские дни. Ну, далеко ходить не будем. Прямо возле этого пинисетума лисохвостого Red Head. Часто вы спрашиваете, я расскажу вам про рододендроны. Что я сделала в августе именно с этими цветущими кустарниками. Ну, во-первых, я убрала укрывное для вот этого рододендрона. Очень красивый. У него лиловый цвет и название такое соответствующее. Борислав Грови Роял Лилак. Цвел он у меня не очень, потому что он только в этом году попал в мой сад. Но что обязательно надо сделать именно сейчас с рододендронами и магнолиями? Надо увеличить полив, потому что в августе они заложили цветочные почки. Очень много. Несмотря на жару, они заложили хорошие, плотные такие цветочные почки и довольно много. Что может случиться, если сейчас им хоть немного будет не хватать полива? Покажу вам на примере одного из рододендронов, не этого. Они могут цветочные почки засушить. То есть внешне у вас будут хорошие цветочные почки, но на следующий сезон вы не увидите цветения. У меня в этом году один рододендрон Джунифер, не этот, это Пуше Purple, вот такой у него цветок красивый. У этого рододендрона единственное сильно хлорозит листва, и она такого светло-салатового цвета, лимонного даже, вот так он у меня цвел этой весной. Я его несколько раз прошла хелатом железа, и он довольно в хорошем состоянии. Заложил много бутонов на следующий год. Им тут очень хорошо под прикрытием вот этих разросшихся древовидных гортензий. И тут цветочные почки. Немножко попортил их долгоносик, я не уследила. Вот за этот рододендрон хотела вам сказать. В прошлом году как бы все было нормально. Они у меня стояли под укрытием, потому что только приживалась корневая система. И я особо не переживала, капельная трубка там была, но когда наступила эта весна, вы видите, что цветы только с одной стороны, хотя бутоны вон большие, красивые, были по всему кусту. Что же произошло? Рододендрон на нехватку влаги отреагировал тем, что часть бутонов просто засушил. Они в середине такие пустые, я потом отломала, один разобрала, а там не было цветов. Внешне почка была красивая. Поэтому не забывайте, вот сейчас у нас опять жара, поливать дополнительно, чтобы не вот такое цветение было. Рододендрон большой, красивый, отцвел однобоко. Вот именно там, где больше ему поступало воды. Ну, я все прошла, потрогала, все такие хорошие, тверденькие. Полив у меня есть. Что еще хотела сказать за рододендроны, что именно в августе у них начинаются вот такие цветочные почки. Листопад. То есть начинает
желтеть и опадать листья, как любые древовидные кустарники большие, они нарастают в высоту и в ширину. И по мере разрастания у них поднимается и более древесневеет их ствол. И поэтому нижние листья, которые идут по стволу, соответственно, опадают. Чтобы вы не пугались, если у вас желтая листва, я периодически, когда или пропалываю, или проверяю, капает, не капает мой полив, я всегда так делаю. Самые нижние вот так просто опадают, вот они по стволу тут, эти листики не сильно. То есть за день может быть один, два, три листика, не больше. Если опадает полкуста, пожелтело, все опало, то это, конечно, уже следствие какого-то заболевания. Но хочу вас успокоить, если у рододендрона листики вот так плотно стоят вверх, у меня вот тут еще в тенечке один Хакманс Чарман рододендрон. Так вот, если листики ориентированы к солнцу, плотные, хорошо стоят, то все с ним отлично и нормально. Одиночная листва – это не проблема. Проблема, если все листья вот так завяли, повисли, и непонятно, что ему надо. И полив, и обработан, и какая-то проблема. У меня, к сожалению, один рододендрон, малюсенький, правда, но эту жару, или я не знаю в связи с чем, не перенес. Моя реанимация не помогла, но я нарезала его на черенки. Посмотрим, что у меня получится. Рододендроны я вообще никогда не черенковала раньше. Еще хотела сказать про магнолии. То же самое происходит и с магнолиями. Вот у меня как понарастали. Это Heaven's Scent магнолия, большие листья, то какой-то жук поел. По краю, видите, темнее. Но у молодых листиков я вначале думала, что это какая-то проблема. Нет, по мере раскрытия лист становится таким большим, зеленым, а самый верхний по краю чуть-чуть темнее. Я думала, что это недостаток магния, но нет. Сейчас у нас стоит главная задача с магнолиями, знаете какая? Чтобы одревеснели вот эти зеленые побеги. Я не нашла еще плантофол, который хотела с увеличенным количеством калия, поэтому сейчас можно пролить монофосфат калия. У меня есть, тоже там много фосфора и калия без азота, то есть дать более сильный импульс, чтобы вот эти зеленые наши побеги не обмерзли во время морозов. У меня этой зимой часть побегов, к сожалению, обмерзла. Ну, про это я вам рассказала, про крупнолистные гортензии. Вот, что я про них хотела сказать. По итогу в августе можно какой-то сделать вывод. Вот эти все мои череночки, я сюда там принесла 2 горшочка с террасы, покажу вам позже, высажены в открытый грунт с поливом. Особого, знаете, ухода в эту жару, когда бегаешь по саду, все поливаешь, им и не было. Только обработки и полив. Так вот, хочу сказать, как по-разному они выглядят, чтобы вы не переживали. У всех все одинаковое. Это гортензия бесконечное лето. Хотя вы мне в комментариях написали, что это несколько сортосерия гортензии бесконечное лето, но я ее так и покупала бесконечное лето оригинал. Вот как они наросли, из пазух уже пошли новые побеги. Листики такие достаточно темно-зеленые. Нижний пригорел лист от солнца, его можно обрезать, там уже побег пошел. Но я трогать не буду. Гортензия уже на своих корнях довольно уверенно себя чувствует. Сзади глобоза маленькая, она будет ограничивать мне нападение древовидных гортензий сюда и на магнолию, на крупнолистные, чтобы не завалились. Я вам потом покажу взрослый куст, как будет выглядеть. Вот одна маленькая крупнолистная. И рядом у нее соседка. Вот это точно такой же кустик. Почему он нарос больше, я совершенно
не понимаю. Разросся, может быть, сильнее сам череночек был. Ну и рядом вон в горшочках, чтобы для примера показать вам, это точно такие же, но в горшках. Видите, это немножко хлорозит, хотя на террасе все у меня стоят и большие кустики, и вот рядом слева чуть меньший. Все чувствуют себя отлично. В горшках уход им хороший, но в горшках нарастают, по моему мнению, они хуже. Сейчас вот уже соцветия засыхать стали. А это та голубая, что я подголубливала, не наросла. Некоторые еще стали выпускать новые соцветия. Это Марине Пинк. Устойчивая, хорошая гортензия. Соцветия я не срезаю, они меня немножко радуют. Тут на террасе, сидячи в жару. Ну, теперь хотела про газон вам. С газоном, как показывает практика, сплошные проблемы. Не успела я убрать одуванчики и подорожник, удобрить газон и успокоиться, как вторая напасть случилась. Скажу, чем удаляла одуванчики немного позже. По кругу немножко цветут розы. Это роза чайно-гибридная, парфюм рояль. Сестра моей плетистой, которая на арке. Цветение не очень хорошее, но про розы я скажу. Так вот, вторая напасть. Это я вручную пыталась удалять эти злаковые однолетние травы. У них огромная корневая система. Вот такие у меня два сорняка просто полонили весь газон. Почему я его не заметила? Потому что жара, бегаешь, не успеваешь поливать. Я так полив включала на газоне и краем глаза смотрела. Зеленый, ничего там лишнего нету. И успокоилась и проглядела тот момент, когда между благородной травой, скажем, вот эти травы. Чем же я их удаляла? Есть средство Puma Super. Она используется для злаковых культурных пшеницы. Вот так выглядит эта суспензия. Почему она в маленькой емкости? Потому что в промышленных масштабах она в больших бутылках продается. Ее просто подозировали. Вот эти сорняки у меня через 2 дня после обработки я подстригла. И вот так выглядит. Видите, поменяли цвет и стали постепенно усыхать. Чуть-чуть бордовые стали. Полный срок отмирания 10 дней, то есть примерно через 2 недели у вас ничего не должно быть. К сожалению, у меня на газоне много этих однолетних плохих злаков. Как я говорила, я упустила момент. Обработку этим препаратом Puma Super надо делать на стадии начальной или хотя бы средней. Когда они уже огромного размера, там, наверное, вряд ли подействует, или надо несколько обработок. Постепенно начинает усыхать и корневая система, и верхняя часть, и злак этот отмирает. Я за Puma Super, конечно, почитала информацию, узнала, как он действует, работает, абсолютно безвредный, если его на злаках, которые мы употребляем в пищу, используют. Ну, что хочу сказать? Хочу сказать, не запускайте свой газон. У меня с ним проблем больше даже, чем с розами. Ну и постепенно мы переходим к тем гортензиям, которые я высадила. Я досадила еще 3 куста. Вот тут с края посадила Фрейс Мельбу, одну из любимец, и 3 сорта низкорослых. Вот именно это та глобоза, которая у меня посажена там возле крупнолистных гортензий, чтобы они не падали на магнолии. Ожидаю, что будут такими же, только не на ножке, немножко меньше. Это большая шаровидная туя. Стричь ее надо 2-3 раза за летний сезон. Вот они маленькие. Ну, я посмотрю ножку, буду там небольшую делать, не буду. Они, по идее, должны там срастись. Ну, а тут она у меня солитером растет, это глобоза. Так вот, про полив. Поставили тройник, Вадим Петрович поставил, и вот такие форсунки.
Эти форсунки регулируемые, они синие и красные, стоят вообще сущие копейки. Полив у них идет от 0 литров у синих до 70, у красных от 0 до 60 литров в час. То есть ее можно подкрутить, как вам надо. Большое растение больше открывайте, зазоры там. Вот красная, она меньший объем дает. Ну, у нас просто такие были, мы не исходили из того, какой объем воды будет. Трубка у меня немножко больше, я тут 5 метров купила, поэтому я завернула и под вот эту лиственницу решила, все-таки надо ее поливать. У нее вообще с поливом редко-редко было, когда там Света вспомнит. А вот сюда под пинки-винки мы опять же через тройник, такой как отдельный выпуск сделали с форсункой. Про полив можно посмотреть, есть видео прошлогоднее у меня на канале, он самый-самый примитивный. И я вам, знаете, что хочу сказать, что если вы хоть один контур сделаете, или с эмиттерами капельный, или вот такие непосредственно с форсунками под определенные растения, вы потом захотите весь сад, это настолько облегчает и экономит ваше время, что это просто самое лучшее, что в саду мы сделали. Розы сейчас цветут. Вот это парфюм Рояль моя. Чайно-гибридная. Цветут не очень. Вообще с розами целая история. Вот так они цвели на первое цветение. И знаете, когда это было? Это было 1 июня. В этом году все, конечно, тартарары полетело, все сдвинулось у нас и по срокам. Я их уже 2 раза розы обрезала, представьте. То есть сейчас у моих роз начнется, наверное, 3 или 2,5 цветения. Честно говоря, в этом году сезон по розам меня не порадовал. То замерзли почки, то долгоносик напал. То жара такая стукнула. Ну, хотя, кажется, цветут красиво, обильно, да. Но бывало у меня и лучше, я вам скажу. Я, наверное, по розам сделаю просто отдельное видео. Цветение роз, сезон 2024. По сортам немножко покажу. Я просто не успевала даже любоваться этими розами. Бегала, проверяла, везде ли полив работает, обрабатывала от вредителей и болезней. И, в общем, сезон с розами именно меня в этом году, я не знаю, как у кого было именно с розами, но я просто вообще в ошеломительном недоумении от этого лета нахожусь до сих пор. И, честно говоря, уже даже жду осени, когда можно будет спокойно. Видите, даже обгорелые листья. Это начало июня. Такое цветение. Сейчас цветут единичными. Я вам периодически показываю тот сорт. Но пышного цветения, наверное, уже и не увидим в этом году. Ну, будем ждать нового. Хочу обзоров несколько сделать, много интересных сортов. Мадемуазель Миян, роза. Вот это такая коралловая справа. Она у меня там растет еще в другом месте, 2 куста. Ну, в общем, а сейчас про розы как бы у меня все. Покажу вам новые сорта, но заказала на осень 10 новых кустов темно-пурпурных, фуксиевых таких. Что-то мне этот цвет вообще так запал в душу, очень понравились после Гёте розы, после Домен Дитьер. Есть обзор, посмотрите, красивые. Так вот, что хотела сказать, что мы будем смотреть дальше. Будем смотреть пузыреплодники, как у меня в августе. Они уже сформированы. Это, наверное, окончательная их формировка перед осенью. Вот тут растет у меня в этом микс-бордере красный, видите, маленький. Я буквально вчера так верхушку срезала, сильно ветви во все стороны, подняла немножко еще ногу, привязала к опоре. И хочу сказать, что этот пузыреплодник формирую уже более осмысленно я. Так, майн хвост в кадре, пытаюсь показать вам. Принц Уэльский.
Мышка. Мышка-нарушка. Мышка, потому что самая маленькая. Ну, это в кавычках. Так вот, этот можжевельник принц Уэльский. Если вы со мной уже относительно давно, помните, я вам весной показывала, как можно легко наделить и размножить именно горизонтальные можжевельники. Веточку с корнями приподнимаете, там корешки укоренился, он обрезаете и просто прикапываете и забываете. Это я показываю, как можно веточки развести, чтобы он в разные стороны рос. Потому что веточку ж вы прикапываете, и она как бы в одну сторону, и потом начинает влево-вправо у нее как такие лучи разрастаться. Все, направляете, фиксируете палочкой, и такая вам красота получается. Посмотрите то видео и осенью сделайте. Сейчас обрезать веточки у взрослых растений лучше не надо. Сейчас жара такая. Ну, этот микс бордер такой у меня с разными растениями. Гортензия. Это барбарис. Сейчас за него расскажу, что за барбарис и откуда взялся. Так вот, по всему саду у меня вот этих горизонтальных можжевельников уже десятка, 2 или 3. Начинаю пропалывать, смотрю, маленький растет. Я и забыла, что я в то место там сажала этого принца Уэльского. Хороший, самый хороший, на мой взгляд, горизонтальный можжевельник. Возьмите на заметку. Так, это барбарис Хельманд Пилар. Колонновидный, бордовый, посажен у меня возле дома, возле террасы, где взрослые рододендроны. Германия, там, если вы обзор смотрели, высокие, до 2 метров, может быть. Где я их взяла? Я их, конечно, не покупала, потому что можно разориться, весь участок засаживать растениями покупными. Я по возможности сама делю гортензии, вот можжевельники горизонтальные. Под взрослыми кустами барбарисов населись из семян вот эти вот маленькие кустики. Я год подождала, посмотрела, чтобы пересорта не было. Он может быть зеленый, не сортовой пойдет, а видовой, то есть просто зеленый колоновидный, как у меня с пузыреплодниками. Вот этот бордовый отделен от основного большого зонта, а вторую веточку отделила, она зеленая, салатовая, то есть она совсем не бордовая, не взяла качество материнского растения. Вот так сформирован он у меня. Вообще мне эта маленькая клумба нравится. Наверное, одна из самых малоуходных. Ну, в кадр сюда попала. Этот кусочек попал, убрала уже отсюда я петунии. И моя туя Мириам, вот эта лимонная, очень красивая, пышненькая, разрослась. Петунии убрала и видно. Вот эта роза мадемуазель Миян, 2 куста, видите, она довольно рослая, эта розочка. И рядом почвопокровная роза аспирин с 2 сторон. С другой стороны я уже обрезала, как-то она быстрее отцвела, а с этой аспирин еще цветет. Отличная роза, роза аспирин, как пышный шар большой. Так вот, про тую Мириам, что я хотела сказать. Это, оказывается, охранный сорт. Его нельзя размножать, я и не знала. Пышная, красивая растет, ее я не стригу даже, она как-то форму сама держит. И такой яркий акцент. На зиму она цвет чуть-чуть, может быть, меняет, почти не меняет. Ну, как, от холода растения, защитная у них реакция, они цвет хвои буреет, как, допустим, у пирамидалисов. У Мириам немножко цвет меняется. Так, ну, идемте, сейчас вам покажу второй, вот такого же размера небольшого. Он, когда не обрезанный, был мне уже на уровень глаз, а сейчас чуть выше груди получается. Хотела сказать, более удачная у него формировка, чем вот тот, который я возле дома делаю. Гортензии древовидные, сохнут, я даже подумываю их тут обрезать начать.
Так, зелененький этот растет у меня в неприглядном месте. Даже не смотрите, я просто не знала, где его посадить. Тут у меня трубка, ему более-менее нормальная. Рябинник этот агрессивный. Не покупайте рябинник. Видите, сколько поросли дает. Я ему ноги обрезала, но все равно он агрессивное растение. Вот как видео делают. Не сажайте эти растения в сад. Так вот, рябинник не сажайте, если не надо вам проблем. Сплетаю ветви, убираю нижние листики, поднимаю высоту и застригаю шаром. То есть на весну пойдут уже опять новые листья с приростом. Опять мы оголим немного внизу и делаем ножку такую. Ветви эти одревесневеют. Он будет, конечно, сам этот зонт держать объем. Сейчас пойдем покажу вот тот большой куст, который возле дома. Гортензии уже совсем зеленые соцветия. Наметила планов громадье. Буду с этого места, наверное, вообще убирать эти крупнолистные, эти древовидные гортензии. Тут у меня пельцблю растет. Места ему нету, понимаете? И они сильно погорели тут, эти растения, эти гортензии. Завалили минджулипы. Как-то мне хочется освободить. Куда буду убирать, не знаю. Еще не придумала. Может быть, за территорию посажу. У меня там еще не облагорожено полностью. Есть масса свободных мест. Ну, вот так выглядит ракурс, когда мы смотрим на дом. Вот эта ветка большая розы, которую надо обрезать. Это роза Шнейвальцер. Она уже тоже отцвела. Это плетистая роза. Но ей жарко, скажем так. Мой пузыреплодник вот этот, видите, формировка. Я рано отпустила переплетение веток, то есть перестала их переплетать, и он резко зонтом пошел. Надо было немного выше. Если вы будете делать, то обратите на это внимание. Стрижки ждет, очень быстро растет. Это уже будет вторая или третья его стрижка в этом сезоне. Подняла я месяца полтора назад высоту, то есть ему больше еще ноги оголила. А вот так выглядит ствол. Вы увидите, как такие лоскуты кожи. Это нормально, это не болезнь. У пузыреплодников так кора на стволе обновляется. Он дает тень моему вот этому рододендрону. Вон, видите, тоже листики некоторые падают. Ну, в общем, тут все нормально, все под контролем. Что еще хотела вам показать? Как гортензии чувствуют себя? У нас опять жара большая, 38. Ну, на пару градусов меньше, чем в начале августа была. Конец августа такой же, видите. Гортензии на поливе, но все равно Фрейс Мельба показывает себя лучше всех. Самая стойкая. Вы видите, что по сравнению и с Limelight, и с Vanilla Фрейс, вот так Limelight немножко уже стал уходить в засушливый цвет. Вон даже бока у гортензии Vanilla Фрейс стали желтеть, засыхать. Пинки-винки отлично себя чувствует. Полив есть, но все равно даже я не справляюсь. Сезон, я хочу вам сказать, прямо аномальный. Вот это полярный медведь. И вот кусочек, что на солнце прямо подгорел, ничего не сделать. Он постепенно уходит в такой немножко салатовый. Осень. Через 2 дня уже у нас осень. Это немного цветут розы. Black Magic, Black Baccarat, но не так обильно. Гипсофилу я обрезала, убрала. Тут меняются цвета у этих кустов гортензий. В принципе, сезон был хороший, но сильно много работы он нам подкинул. Что я вам хочу сказать? Обязательно посадите, если у вас нету
Фрейс Мельбы. Я не устаю на нее любоваться, ходить. Ставьте себе планы по посадкам, пересадкам. Совсем скоро нас закружат садовые дела не при таких жарких погодах, температурах, а можно будет что-то в саду делать, кроме полива, прополки и обрезки. Задавайте вопросы, буду стараться отвечать по возможности. Вы сами знаете, какие сейчас у нас проблемы. Поэтому отвечаю на вопросы раз 3-4 дня. Не успеваю, не получается у меня по известным причинам. Всего хорошего, до встречи!